Они появляются в нашей жизни, чтобы изменить ее. Они вот меня даже вытащили в определенный момент из сложной жизненной ситуации, в том числе эмоционально. Нам пришлось как бы уйти с одного предприятия и открыть свое. Этот друг нас подтолкнул. Я уже даже, честно говоря, не представляю, вот как мы жили без нее. Уже ж взяла его, уже ж ответственность несу, а самой очень тревожно и страшно, потому что уже не могу его оставить, нигде не могу оставить.